Всем привет! Сегодня на обзоре будет мел храповский. Вот такой вот вес. Давайте им похрустим. Такая вот глыбка большая у меня, довольно-таки. Здесь вообще такой вычищен. Руки пачкает. Прожилками. У меня мелочек от Вики. Монолитный. Но откусить можно. Кашка с мелкими крупинками, тающими до конца. Как кусить-то? Вначале, когда ты ее откусываешь, немного суховат. Но при намокании в средней жирности в крупинку. Для меня почему-то такой вот молочный, побелочный вкус. Немного сливочный. Интересный сорт. Такой вот плотный. Вначале как будто суховат, а потом такой средней жирности. Весь таких прожилками у меня. Прям кусочек кирпича. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.